Отзыв использования жидкой резины от Гезика S500. Вот что с ней стало. Это просто лето было, даже не зима. Она вся вздулась. Так что не вздумайте, народ, покупать вот эту хуету от вот этой компании. Полное говно. Вот что с ней происходит, если на ней что-то стоит. Она желтеет и отслаивается. Так что, как я и говорил ранее, это полная хуета.